привет! Вы на канале Зинаида Крылова. Сегодня мы продолжаем играть в 3 кота, закроющих пиратов. Всем привет! Это будет 28-я часть прохождения. Поехали! Сейчас я вам покажу, где мы остановились. Так. Сейчас я вам сделаю погромче. Сейчас, ребят. Вот. Сделала вам погромче. Что ж, поехали. Мы остановились вот тут. Нам осталось чуть-чуть в этой игре пройти. Магазин, чтобы получить новые. Кошек у нас прячет сокровища. Так. Так, ребят, нормально слышно или еще погромче? Давайте мы еще погромче делаем. Делай. Так. Вот у нас игра. Ну что ж, мы начинаем. Так. Мы ничего не нашли. О, нашли куклу. Так. Так. Копаем вот тут. Все готовы? Как все просто? О, пирамидка, вот это да. Кажется, пора взяться за это. Так, я знаю, где он раскрыл травку. Вот тут. Так, вот тут. А тут ничего не было. Так. А забор открыт. Так. Внимание, начали! Вот так. О, ведерко нашли. Вот это да. Так. Так. Вот здесь копнем, здесь, здесь, здесь Как все и просто. здесь. Копать. О, монетку нашли, ребят, вот это да. Так, а тебе скачать такую мышку? Так, Да. так. Вот тут копаем, вот тут. Мячик нашли, вот это да. Кажется, Так. пора взяться за это. Ну и так понятное дело, что мы выиграли. Компоту никак не выкрутится. Так. Оля, тихо. Ничего не было. Так. А он нашел 2 монетки, но ему все равно нас уже не выиграть. Ничего не было. Пускай нам компот открывает травку. Так, а мы ему открыли травку. Ну, надеюсь, что не будет сокровищ. Если даже будут, то мы все равно выиграли. Да, там много было сокровищ. Как все просто? Вот так. Все, мы выиграли. Блестящая победа. Ну а на этом все. Вы были на канале Зинаида Крылова. Всем пока.